В целью крупнения подразделений, оптимизации численности работников по решению Совета о Харьков-ГАЗ, лазовской филиал утратил статус самостоятельного подразделения и стал лазовским участком красноградского филиала. Сокращения коснулись только руководящие должности, которые трудоустроенных в Краснограде. Эта реорганизация не, по, не повлияла на взаимоотношения с, абонентами. На местах остались абонпункты, службы по обслуживанию бытовых объектов, проектное и строительное монтажное бюро, а также организована работа круглосуточной аварийной службы. Хочу прокомментировать. Я только узнал о такой реорганизации, созвонился с первым замом губернатора, естественно, высказал свою точку зрения, скажем так, к сожалению, на принятое решение влиять я уже не мог. Но меня заверили в том, что весь подоходный налог, который составляет ни много ни мало, если я не ошибаюсь, 800 тысяч в год. Финуправление. Подскажите? 800... Сегодня по знакам вопроса, будет получать город и он, или он уедет в Краснодар. Поэтому примем все меры обращения для того, чтобы 800 тысяч ни много ни мало при сложности бюджета осталось у нас. Я дал поручение, я буду отсутствовать в тарифном отпуске, буду две недели. Дать, дал поручение по финуправлению подготовить мне весь список, весь перечень предприятий, которая расположена и работает в городе Лозовая, но платит подоходный налог, который уходит нам в Перший Кошек, платят не в город Лозовая, мягко скажем. И будем в этой работе активно действовать, поэтому, Валерий Алексеевич, предстоит, может быть, нужно будет опираться на решение сессии. Я думаю, эта работа будет серьезной. Сергей. Прошу, Сергей Иванович. Сергей Федорович, надо, я считаю, нам отреагировать по вот вопросу переноса Харьковгаз газ э, Красноград. То же самое мы видели на выборах окружную комиссию, э, отнесли туда в Красноград. Город э, с населением в два раза меньше, чем Лозовая. Почему вообще к Лозовой такое отношение? Второй город Харьковской области. Я считаю, что э, депутаты должны отреагировать каким-то образом и направить э, в соответствующие органы э, письмо какое-то. Тем более, Красноград, все в порядке. Спасибо за патриотизм. Я хочу вам, чтобы вы, ну, я не могу тут эмоционально выражать свое возмущение, когда я об этом узнал. Я мгновенно, незамедлительно, у нас был, я сразу пригласил на разговор Андрея Борисовича, мы с ним поговорили, к сожалению, подчеркиваю, я на эту ситуацию влиять не мог. Мало того, это было подчеркнуто Долубовым Вальдином Григорьевичем. Я говорил о том, что это и мы не слышали, мы не знали, вопрос принимался, решение оперативно принималось. Но еще мало того, это, я считаю, статус и имидж города, но ну а сегодня, мало того, еще под вопросом миллион гривен подоходного налога в наш бюджет. Поэтому давайте максимально корректно это делать, то есть еще раз, уже я доручение так и дал мы проанализируем, мы узнаем, куда будет идти подоходный налог, и точно я считаю, что мы должны, если ситуация будет этого требования, звертаться письмом не случайно. Да, что нужно, нужно, коллективным письмом именно от депутатов горсовета. Потому... Я информацию по предприятиям дам публично на сессии городского совета, в следующей сессии будем живы здоровы. Кто, какие предприятия не платят подоходный налог в город, чтобы мы об этом все знали. Вот и все. Я, я понимаю, это только начало, потом будет админ реформой нам еще краснограда к огромному сожалению не дай чтобы вы были правы ну так